Если вас уже долгое время мучает сильный кашель, проблемы с легкими, то попробуйте этот натуральный антибиотик, который избавит даже от самого сильного кашля. Слушайте внимательно и записывайте рецепт. Одну луковицу нарежьте на мелкие кусочки, также поступите с яблоком. Затем нарежьте 2 зубчика чеснока. Переложите все ингредиенты в баночку, после выжмите сок 1 лимона и добавьте 1 столовую ложку меда. Все хорошо перемешайте и настаивайте 4 часа. После процедите, и напиток готов к употреблению. Пейте по 1 столовой ложке утром и перед сном. Кстати, в своем телеграм-канале я рассказываю больше полезных рецептов. Ссылка в описании профиля.